Поэтому 1 октября вот такое стихотворение пришло. Заблудилось лето в октябре, ластится к подножью карадага, шелестит на утренней заре. Я сниму последнюю рубаху, только бы немного погостить, поплескаться в теплом чистом море. Ты за летний зной меня прости, помни, холода наступят вскоре. Покраснеет дикий виноград, и зима пришлет свои приветы. Зашторми, тогда ты будешь рад, чтоб скорее воротилось лето. Вот. А 2 октября на следующий день мы идем с пляжа, и Олег Евгеньевич говорит: в тени плюс 28. Ну вот. Уже в разгаре осень, 2 октября. В тени плюс 28. Не верите? А зря. Со мной все в порядке. Я в море захожу, бычки щекочут пятки. На стайку их гляжу. Под солнцем ярче краски в прозрачной глубине. И вижу я без маски все камушки на дне. Вдали дельфиньи спины мелькают над волной, а тучки не единой, осенней зной. Это все было честное слово, правда. А вместе мы написали еще одно стихотворение «Конец сезона». Вот Олег Евгеньевич, вот прочтет. Очень забавная история создания. Валерьевна пишет стих. И на каком-то моменте вот она мне говорит, вот надо добавить. Возьми, говорю, и придумай. Взял и придумал. Конец сезона. Гуляет осень в Приморском парке, под сенью сосен совсем не жарко, хоть нет магнолий и нет азалий, синеет море, цветет розарий. В пушистой кроне красавца кедра спят после бури гуляки ветры. Уходит с пляжа, спеша к обеду, малышка Даша с любимым дедом. Собачка злая, с нахальной рожей, истошно лает на всех прохожих. Взялись откуда ее привычки? Да от хозяйки, пардон, москвички. Закрылись бары и рестораны, звучит гитара в кафе «Рушанна». Луна надутый воздушный шарик, еще минута, взлетит фонарик. Себе представить ты попытайся, летит над морем фонарь китайский. Следим взволнованно, с удивлением, мы за сверхновой звезды горением. Играя галькой, волна лепечет. До новой встречи, до новой встречи. Плюща багрянец тихонько тлеет в безлюдном парке, в тиши аллеи. И то же небо, и звезды те же, в тиши звенящей грустят коттеджи, и море рядом вздыхает сонно. Конец сезона. Конец сезона. Настроение, конечно, грустное. Ты не играй, волна, со мною в прятки, ты не швыряйся галькою прибой. Довольно, море, не лежи мне пятки, билет в кармане, расстаюсь с тобой. Ну и чего вы раскричались, чайки? Уже закрылся бархатный сезон. На следующий год меня встречайте, а нынче не орите, не резон. Ливанский кедр обнимет на прощанье, помашет лапой крымская сосна. На узенькой полосочке песчаной слезнет мой след лукавая волна. Но из расщелин выплеснется солнце, взорвется лавой света карадаг. Медовая гора огнем зажжется, и без меня все будет точно так. Хрупким переливом арфы хруст крапивы под косой. Утро зреет в полдень, жаркий, в бесконечной синей яркость самолет зудит осой. Далеко за кромкой леса собирается гроза. Лютик голову повесил, за комариком повесой хрупкой искрой стрекоза.
Пухнут влагою налиты грозовые облака. Гром грохом по корыту громыхнул издалека. Капля пота след елозит, пробегая по груди. Мне 17, я в колхозе. Все, что будет, впереди. Светлана, так, как? Мы будем еще Николая просить? Да. Николая, мы вас спросим. Да. Давайте, да. Коля, Павловна, я прочитаю из книги. И... У меня это самое. Вот эти вещи, которые они так...